Я вітаю, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал, це проєкт Теледоктор. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому матері ми говоримо про невуси, адже вони можуть бути місцем розвитку найнебезпечного найнебезпечнішого типу шкірного раку. Меланоми. Меланома це агресивний вид раку, який розвивається з меланоцитів, клітин, що виробляють пігмент. А на цю тему ми поговоримо з нашою гостею Людмилою Горбенко, лікаром-дерматологом першої категорії. Пальморади вітати вас. День. Давайте начнем того, что такое невус. Взаглядь. Ну, невус или в медицине ну невус или родинка это это патологическое развитие определенных клеточек, которое закладывается на этапе внутриутробного развития человека. Человек растет, развивается внутриутробно, потом он рождается и рождается в части случаев уже с явно видимыми родинками, то есть это коричневого цвета пятна. И в течение практически всей жизни, особенно до периода полового созревания, родинки появляются. То есть если клеточек было немножко, они плодятся, множатся и уже тогда появляются над поверхностью кожи. Родинка, как правило, всегда имеет коричневый цвет. Бледно-коричневый, темно-коричневый или очень, очень темный, то есть аспидно-черный цвет, такие родинки тоже могут быть. Родинки, как правило, имеют четкие края, это обычно округлые э, или овальные, могут быть плоскими, то есть на уровне кожи, как правило, они такие изначально бывают, потом со временем они приподнимаются над поверхностью кожи и становятся ну, такими полусферическими. Э, родинки могут локализоваться на любом участке кожи. Это может быть волосистая часть головы, это может быть э, область, слизистая область глаза, это может быть э, это может быть э, ногтевые пластинки, то есть любой участок, на любом участке кожи могут быть родинки. Ну, родинка, скажем так, это полбеды, но из родинки, к большому сожалению, могут развиваться невусы. О, извините, меланома? Меланома э, это злокачественное заболевание, которое в части случаев является смертельным. И мне сегодня, как врачу, хотелось бы нашим телезрителям рассказать, э, что человек должен быть внимателен к своей коже и э, знать о первых признаках, э, когда, в какое время родинка может превратиться в меланому. Я тут представляю, ну, наверное, картиночку для того, чтобы так, было, маска, так, э, было пока, я, да. ясно всем видно. Значит, родинка как правило в норме имеет она округлая края ровная если если края теряются края теряются значит это идет развитие родинки в сторону меланомы она т, у, увеличивается в размере она становится бугристой то есть опять-таки она теряет свои первоначальные признаки она меняет цвет то есть она может становиться становиться где-то темнее, где-то светлее, опять-таки на фоне потерянного уже контура, и она увеличивается в диаметре. Считается в норме, если у человека где-то от 50 до 100 родинок. Если их больше, вот тогда человеку нужно быть особо внимательным. На, скажем так, на превращение, когда родинка переходит уже в меланому, существует целый ряд факторов. Прежде всего, это солнечная инсоляция. То есть ультрафиолетовые лучи очень пагубно действуют на кожу. Они провоцируют, провоцируют перерождение нормальных клеток в патологические скажем, ну, никакого роли в принципе не играет, какая часть кожи страдает. То есть это волосистая часть головы, это лицо, это, скажем так, спина или ноги. Ну, вот, вот такая вот особенность у меланомы. Мужчины, как правило, чаще страдают верхняя часть туловища, это верхние конечности, и туловище страдает. У женщин, как правило, от меланомы страдает нижняя часть, то есть это нижние конечности, ну, в принципе, тоже и туловище. Мужчины немножечко чаще э, страдают неж нежели женщины на э, появление меланомы э, влияет еще э, и фототип кожи мне хочется рассказать что в белой расе вот ну, мы европейцы в белой расе существует четыре типа четыре типа кожи, то есть первый фототип кожи это очень бледная кожа, это иногда даже с таким голубым оттенком, она очень тонкая и она абсолютно не переносит солнечный солнеч, солнеч ну, ультрафиолета, сразу появляются красные пятна, появляются ожоги. Второй тип это кожа немножечко более устойчивая, ну она сложно в принципе загорает, но такие люди чуть-чуть дольше могут быть на прямых солнечных лучах же появляются все-таки, все скажем так, солнечные ожоги. Третья, третья группа – это незначительные, скажем так, ожоги, чуть-чуть больше человек может быть на солнце, ну и в общей сложности э, более-менее кожа нормально загорает. И четвертая, четвертая группа в белой расе, это никогда не бывает солнечных, э, скажем, ожогов, она э, ну, легко возникает загар. Это, как, ну, типичный такой пример, это наши цыгане. Э, там очень высокий иммунитет и кожа, она очень устойчивая, но это не говорит о том, что на такой коже не может быть хоть первый, хоть второй, хоть третий, четвертый, Тип, что там не может быть, ну не может развиться меланома, то есть риск есть больше или меньше, то есть природа это да есть. может быть, может быть. Так уж устроена природа, чем светлее глазки и чем светлее кожа, если человек есть ну веснушки, если ну рыжие волосы, вот такие люди чуть-чуть больше подвержены, скажем так, появлению меланомы. Если идут солнечные ожоги даже они могли быть 10-20 лет назад. Ну а вот со временем, со временем, ну на тех местах есть вероятность, что может появиться меланома. Я должна сказать, что меланома занимает 1-2% из, из общей массы ну, злокачественных заболеваний, ну, в общей сложности раков кожи. Вот существует еще, скажем так, желтая кожа это азиаты в основном это у нас скажем так их мало и существует черная кожа это ну скажем так жители аф африканских стран ну, может не только африканских стран но в общем с черной кожей но это опять таки не является они меньше болеют но опять таки это не является гарантией о том о том что там не может быть меланомы как таковой потому То что у по у Будько. Да, так. Да, будь-якого і місце будь-яке. Будь-яке місце. Будь-яка локалізація. А, Пані Людмила, які існують методи обстеження? Ну, скажем так, методы обследования бывают прежде всего, человек лично сам должен обследовать свою кожу. Если даже очень много родинок, родинка, как правило, ведет себя в общем спокойно. Но если человек видит, что, так как я вам говорила, меняется диаметр, увеличивается в диаметре, если родинка больше, чем 0,5 сантиметра, она обращает на себя внимание. Помимо этого, родинка еще может и в ощущениях себя, о себе давать знать. То есть это легкое жжение, покалывание, это может зуд. Это признак того, что идут какие-то определенные изменения, поэтому вот то, что идет непосредственно в коже, в коже заложены нервные окончания, и эти окончания сигнализируют человеку, что что-то там происходит. Значит, такие, такие родинки, даже если она внешне, она очень спокойная, значит, все равно пациент желательно, пациенту желательно обратиться к врачу. Вот мне хотелось Хотелось бы, наверное, с вашего разрешения, я, да, разрешаем. я хотела бы мне показать э, здесь картинки, чтобы вы не только помнили, что есть, ну и что есть могут, может быть такие измененные невусы э, и с переходом меланому, ну и что помнили глаза Ну вот, допустим, вот такая вот, вот такая вот. Это, это уже меланома. Она имеет тут розоватый, розоватый цвет и темный цвет. Это уже меланома. Вот такая, вот такая вот меланома. Вот это очень типичная меланома. То есть она имеет очень черный, черный цвет. Она потеряла уже свои контуры. Вот так вот. Она в виде, скажем так, она возвышается над кожей. Это вот... Меланома, меланома может быть немножечко разноцветной. Значит, могут быть такие розоватые включения, могут быть посветлее включения непосредственно в этом, в этом очаге, и могут быть ну, темно, темные такие включения. Иногда бывает меланома меланома вот такая, это симптом глазуни называется, то есть на более светлом фоне появляется более темное пятно. Это опять-таки может быть на уровне кожи такое образование, или может быть слегка возвышается, слегка возвышаться на коже. Ну вот тоже такая типичная, типичная меланома, то есть темного темного цвета, такая она имеет бугристую форму, имеет имеет такая разноцветная, скажем так. Вот. Иногда бывает вокруг родинки, иногда пациенты приходят и спрашивают вокруг родинки, появляется такое обесвечивание кожи, обесвечивание кожи. Ну, нужно всегда консультироваться, консультироваться с врачом, скажем так, существует, я расскажу, какие методы обследования существуют. Ну, это тоже хочу представить, это тоже меланома, это тоже меланома, тоже она такая разноцветная, имеются здесь потемнее участки, посветлее участки. Так как я говорила, локализация локализация меланомы может быть разная. Вот здесь вот пальчик, это стопа. Вот это меланома, вот это меланома. Как ни прискорбно, но ногтевые пластинки, они тоже могут страдать от меланомы. Вот тоже, вот меланома. Появляется темное пятно появляется темное пятно, вначале оно может быть принято, э, ушибли, ударились, вот так вот, и только методы обследования могут, э, ну, дополнительно, после дополнительного обследования можно тогда точно сказать, что это меланома, это тоже ну, непростое состояние. И еще одно в области, это тоже, это тоже пальчик, это тоже пальчик, и здесь вот, это меланома, это, ну, в принципе, ногтевая пластинка, она, наверное, немножечко повреждена, я предполагаю, что это, возможно, грибковое поражение, ну, грибы, от, это так, а вот это вот меланома. От меланомы могут страдать, как я сказала, и слизистые оболочки. Вот здесь вот нижняя губа, это тоже меланома. Тобто темно-коричневого корічніва цвята це меланома. А, пані відмона на жаль, часу залишається все менше і менше. А якщо коротко, так то будь-яка частина тіла може бути уражена так, меланомами. Так, або... да. А так і давайте, якщо, якщо можна, а коротко як захистити все ж таки шкіру від невусу та меланоми. Ну, скажем, если на уже появился, то от него никак не защитить. В жаркое время года с 10 до 16 часов загорать ни в коем случае нельзя. Это раз, защищать себя кремом, периодически себя осматривать. При малейшем подозрении о том, что как каким-то образом изменилась родинка, обязательно идти к врачу. Для этого существуют специальные методы обследования, дерматоскопия прежде всего, и после этого дается врачом заключение, каким методом нужно, скажем, какой метод нужно применить для того, чтобы, ну, скажем так, лечить меланому. не ни в каком разе не заниматься самолекуванием, нет, нет, потому нет, что проблема нет, действительно серьезная. Нет, нет, ни в, коем раз, ни в коем разе. Меланома всегда развивается только из родинки. Никакого другого, скажем так, участка коже, ні з якого другого образування меланома не образується. А, учитывая, що меланома дуже агресивна, вона в часі ну, дає смертність, тому потрібно ну, бути винімательними та осторожними. На цьому будемо ставити крапку. А, час нашої програми він вже угу. спливає. Я хочу подякувати вам за те, що ви угу. сьогодні завітали нашої студії угу. і за ці професійні і цінні поради для наших угу. глядачів. Дуже дякую. Угу. Будь ласка. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт теледоктор. І в гостях у нас була лікар-дерматолог першої категорії Людмила Горбенко. Друзі, побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.